Всем привет, друзья! С вами Сетимит, и сегодня мы посмотрим «Каждый отдых на море такой». И да, конечно, не было видосиков. Сами понимаете, лето, график свободный, да. Скоро будут также и игры, так что не переживайте. Кроме реакции еще будут игры. И также я сегодня в футболке Барселоны, которая недавно выиграла Суперкубок Испании. Это моя любимая команда. Угу. Так что ладно, сейчас без лишних слов лайк, подписка и приступаем к видосу. Каждый отдых на море такой. Это тебе не поможет. Мои ноги. Мишель комплит. Каждый отдых на море такой. Ну, почти. Каждый отдых на море такой. Фух, наконец-то я смогу отдохнуть один. Ничего так, хатка, да. Эй, здорово, чекова, братишка. Здрасте. А вы кто? Эй, братан, ты что, не в курсе? Меня прислал твой грандфазер жить с тобой. В каком это смысле? Ну, твой грандфазер сказал, что очень волнуется за тебя и хочет, чтобы я жил с тобой. А чего ты там чего натворишь, поэтому, братан, давай, пускай. Прям так и сказал? Ну? Алло, хиппи, здорово! Привет, брат, что как сам? Слушай, тут такое дело, мой пиздюк малолетний не взял меня с собой на море, поэтому поезжай к нему и испортим ему весь отдых. Мир во всем мире, бро. Сейчас к нему подкину свои колеса. И не только колеса от машины. Ага, адрес скину тебе по почте. Ну что, погнали на бич? Бич. Саутсайд? Из Ривердейла, Так насколько было? я помню. Спасибо, дед. Добро пожаловать. Братишка. Каждый отдых на море такой. Стоп. А мы зонтик взяли? Ой, чувак, ну похоже, я забыл. Сходишь? Я же просил тебя взять. И она сейчас там зонтиком. А крем ты взял? Какой крем? Уля-ля, солнцезащитное. Какой еще? Ты знал, что нужно взять еще и крем от загара, но мне этого не сказал? Ну, я думал, ты знаешь. Каждый отдых на море такой. Ну нахер. Каждый отдых на море такой. Вот, ты Жизненно. купил нам кукурузу? Не совсем. Кукуруза свежая, кукуруза. Ты только что купил кукурузу, а теперь перепродаешь ее? Чувак, я ее купил за 20 гривен, а продам за 30. Это бизнес, детка. Кукуруза свежая, кукуруза. Получил только 10 Каждый гривен. отдых на море такой. А, нет, 30. Эй, чувак, пойдем купаться? Да нет, чувак, я только кремом намазался. Да йоу, камон, потом еще раз намажешься. Пошли. Нет, не пойду. Нет. Ну что, пойдем? Я тебя убью. Каждый отдых на море такой. Нет, не надо. Нет, ну пожалуйста, не надо. Тебя убить. Попробуй, Нига. Каждый отдых на море такой. А где мои друзья? Сын. Неудобно получилось. Каждый отдых на море такой. Всем Ага. пиз, братья мои! Это маленькие лайфхаки на канале Мака от Хиппи. И сегодня я вам расскажу, как правильно сделать это в море. First, найдите чистую территорию в море, где вас don't see people. Теперь потихоньку заходите в water по пояс. Стойте на месте и просто смотрите вдаль, как будто ловите кайф от красивого вида. Но на самом-то деле вы делаете кое-что другое. Ага.
После этого гасерски выходите с моря на бич. Он писал море, он пописал море, он писал море и теперь выходит. Он писал море, он пописал море, он писал море и теперь выходит. Он писал море, он пописал море, он писал море и теперь выходит. Он писал море, он пописал море, он пописал море и теперь выходит. А что ты делал так долго в воде? Просто дело, братишка. Не обращай внимания. А. Хиппи, а почему там, где ты стоял, вода такая теплая? Просто я горячий парень. Дело сделано, братья мои. Оставайтесь на связи, и в следующий раз я вам расскажу, как правильно пилить кукурузу и баклаву у продавцов. Каждый отдых на море такой. А, сейчас она Наконец-то я его снимает. построил, угробил 2 часа своей жизни. Теперь можно в туалет пойти. Что ты сделал с моим замком? Какой замок? Каждый отдых на море такой. Красота! Эй! Кто-нибудь! Люди! Макрип. Каждый отдых на море такой. Так, полежу минут 5 на солнце, может хоть немножко загорю. Только бы не как в прошлый раз. Ну блин, чуть я вообще не загорел. Ладно, полежу еще немного. Блин, опять. Каждый отдых на море такой. Я немного посплю. Ну окей. Хиппи? Чувак, это не смешно. А по-моему, очень даже смешно. Выпусти меня, не могу дышать. Не, чувак. Ребят, похоже, вы единственные, кто может мне помочь. Ну, Потому что лайкни. даже все люди, которые сзади, это просто зомби. Чтобы мне помочь, пишите в комментариях хэштег «Свободу Маку». Ставьте лайк на это видео и делитесь им со своими друзьями. И если через неделю на моем канале выйдет новое видео, значит я выжил. Если же нет, то, похоже, закончилось все плачевно. Не, чувак, может все-таки выпустишь? Я не хочу впутывать в это своих подписчиков. Аливидерчи. На этом спасибо. Ну ладно, что сказать. Прикольно все получилось. Все жизненно Мак вот все подбирает. Или его же Андрей зовут, да? В общем, Андрей все подбирает по жизненному. Что мне еще сказать? Конечно, вот этот рэпчик, он писал в море, он писал в море. Это... Я вот когда был на море, я так никогда не делал. Серьезно, я так никогда не делал. Но, тем не менее, ставь лайк, подписывайся на канал. До новых встреч и удачи!